Шавкет! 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 Открывай памятник! Открывай! Открывай, ребята! Почему закрываете? Открывайте ворота! Почему Открывай ворота! Открывайте ворота! Давай туда толкай! Давай! Не oldu? Артур musunuz? Артур musunuz? Артур musunuz? Ворота не ждётся, айтыңыздар. Yok, ақын сұрасам да шыны. Yok, енді айтсам шыны. Ақын Смотрите, команду поставили, закрыли нас. Чтобы народ не видел нас. Специально. Пойдем, на Акимат. Акимат, за руки, Акимат. Уважаемые, по дороге не ходите, на пешеходную дорожку перейдите. На дорогу пешеходную перейдите. По дороге не ходите. Я домой, Дима! Трусы! Открывай! Давай! Позор ты, позор нормально в тебе! Собирайся заходить! Я не что, вернуть не можете, что ли? Вот ее девушку обязательно! Проезжайте, не стоите. В случае нарушения требований данного закона предусмотрена ответственность по статье 373 Кодекса Республики Казахстан об административных правонарушениях, а также статьей 334 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Прошу разойтись всем. Давай. Все, журналист.